Игра боевая. Команда, видно, хорошо готовились к этой игре. Потому что... Ну, и видно отношение футболистов, что Полтавы, что баллоне, к своим обязанностям были на высоком уровне. Мы перед этим проиграли <coughs> Арсеналу дома. Еще поехали за победой, да? но проиграли мы, можно сказать, в такой игре, что не показали тот качественный футбол, с двух сторон что в арсенал что мы показали более такой любительский футбол сегодня наоборот была заряженность была такая мужская борьба обидно что мы уступили в последнем моменте да могли выиграть эту игру обязаны были выиграть были моменты опять в последнем моменте где-то нам удача не сопутствовала так, в целом, погода внесла коррективы в игру, где-то больше перестроились на вертикальный футбол. Опять-таки, результатом недовольны. Отношением ребят к делу довольны, поблагодарили их, молодцы, терпели. Слова благодарности, только можем сказать. Ну, как и у всех, наверное. Обыгрывать в каждой игре. Новой задачи у нас нет. Выиграли сегодня, выиграли завтра, послезавтра. Вот такая у нас задача стоит. Выиграть в каждом туре. А там посмотрим выигрывать в каждой игре. Но сейчас молодежь мы даем возможность проявлять себя. Чего? Они опыта набирались. Это наверное, задача.